Всем привет, дорогие друзья, с вами вновь блогер Дансерк, и сегодня мы послушаем речь Михаила Саакашвили. Это очень жесткая речь, обличающая всю суть нынешней власти, и Михаил Саакашвили в этой речи не просто обозначает проблемы, но и призывает людей к действиям. Давайте послушаем, как это было, а потом я дам свой комментарий. Начиная от президента и заканчивая каждым нашим гражданином, принять радикальные решения сейчас, потому что завтра и послезавтра это будет поздно для всех, и для президента, и для всех нас. Мы должны принимать решения незамедленно, мы должны принимать эти решения в интересах народа, а не каких-нибудь групп олигархических и специальных интересов. Это правительство, вывод, нужно менять. И кому нужно их менять? Нам с вами. Никто за нас наше дело не сделает. На днях один предприниматель сказал мне, что раньше крали из теневой экономики, а сейчас реально крадут из реальной экономики. И трудно с ними согласиться. Трудно не согласиться, когда я вижу, что происходит на таможне, в прокуратуре. Трудно при этом разворовывание происходит у всех на глазах. И таким примитивным методом, что мы говорим антикоррупционный рух, коррупция слишком поэтическое слово для того, что делается. Слишком красивое слово коррупция. Да обычное банальное воровство, бандитизм. И чтобы успешно продолжать эту кражу, уже четверть века, вместо того, чтобы строить открытое государство, с открытой экономикой, с простотой ведения бизнеса, все становится все запутаннее, все сложнее, все труднее. И чтобы продолжать эту кражу, специально создается система, когда иначе просто невозможно ничего сделать. Бизнесу, предпринимателю, обычным гражданам приходится жить под тяжелым натиском бюрократии. Все сделано через абсолютно другое место. Все наоборот. К сожалению, правительство все еще продолжает, и власть вообще, прикрывать тех же олигархов, которые десятилетиями заносили чемоданчики за счет обнищания народа. Власть специально поддерживает старую систему бюрократии. Эти олигархи, Ахметов, Медведчук, вся эта шантропа, как образ жизни их элиты, что это образ жизни украинцев, я категорически этого не приемлю. Украинцы это не те, мы не они, и они не украинцы. Здесь много людей, которые крадут, но у нас всегда будет достаточно кадров, которые будут работать честно. Украина богата великим народом, который достойно жить. Гораздо лучше и, конечно, недостойно быть в самой стране, которая сейчас провозглашена самой бедной страной в Европе. У меня немаленький опыт политический уже в жизни. Я хочу сказать, что все политики, которых я встречал многих мировых лидеров, делятся на три категории. Те, которые хотят памятник себе построить при жизни, те, которые хотят, чтобы им памятник построили после смерти, и те, которые глубоко плевать и чихать хотели на памятники, которым хотелось бы иметь как можно больше банковского своего офшорного счета уже при жизни, и сейчас, и теперь за счет народа. К сожалению, я не встречал в украинской власти, почти не встречал, по крайней мере, людей, которые хотели бы, чтобы народ их благодарил после того, как они будут власти. Они не верят в свой народ. Они особенно не любят его, не хотят, чтобы народ их любил, но они очень любят свои счета, они очень любят свои особняки, они очень любят свои яхты, они очень любят свой комфорт, и за это готовы отдать все и продать все, включая собственную страну. Это и есть самая большая беда Украины. И поэтому наш главный клич — надо отправлять на свалку истории элиту, которая больше ничем занимается, чем грабить собственный народ. Надо полностью обновить государственный кадровый контингент за счет людей, которые здесь, за счет людей, которых очень много, порядочных, честных, умных, идеалистических. И влить новую кровь в безнадежно заболевший организм, чтобы дать этому организму иммунитет и новую энергию. На гербе Украины написано слово «воля». И это не случайно. Для меня сама Украина и есть воля. Воля великого украинского народа. Мы будем бороться за эту волю. Народ, который умеет защищать свою гордость, свою свободу, свою государственность. Народ, который умеет выносить любые трудности. Я видел наш народ в окопах, в блиндажах, где у них не было, может быть, элементарных условий, но у них была гордость и огромное желание защитить свою страну.
ее будущее. Украинцы великий народ, потому что они имеют четко осознанную народную волю. Волю не сгибаться, не сдаваться, и несмотря на преграды стремиться к развитию, к лучшей жизни, к миру и процветанию. Воля — это то, что мы хотим жить в стране, в которой гражданин чувствует себя достойно и которой каждый новый день приносит новые надежды и возможности. Воля — это то, что мы хотим справедливости. Воля — это то, что мы хотим иметь равные условия для всех. Не для олигархов и элиты, а для народа других. Для всех равные условия. И тогда народ расцветет. Воля — это то, что народ хочет порядка. И народ добьется, чтобы в стране был порядок, и этот беспорядок был закончен один раз и навсегда. Но чтобы страна развивалась, воля народа должна отражаться в воле правителей. Сегодня воля народа в целом не отражается в воле своих правителей. Вернее, воля правителей не отражает волю нашего великого народа. Все очень просто. Чтобы победить коррупцию, надо этого просто хотеть. Чтобы кому-то сказать «не бери», надо, чтобы ты сам никогда не брал. Тогда можешь сказать. Нужен абсолютно новый подход, новая экономическая политика. Минимизация количества разрешительных документов. Сообщил, что я начинаю бизнес и делаю семейного на здоровье, а не бегаю за каждой бумагой и каждый бюрократический. Нужно осуществление контроля за предприимчивой деятельностью только по решению суда и только в исключительных случаях, а не эти прокуроры, которые как голодные шакалы бегают по нашим дорогам и останавливают всех подряд. Нужно реальное внедрение принципа малого бюджета, минимальные либеральные налоги, ограничение затратной части бюджета, который тоже крадется, госдолга и дефицита ВВП. Эти меры можно принять за счет буквально за несколько месяцев. Надо создать новый механизм сотрудничества по вопросам коррупционных преступлений. Рыба гниет с головы. Что такое наводить в стране порядок? Надо ломать хребет чиновничьим мафиям. Преступник должен, олигарх должен платить налоги. Украденное от народа богатство должно вернуться к народу, и оно обязательно вернется к народу. Никуда они это не унесут. В стране нужен порядок, и мы обязательно наведем порядок. Времени мало, люди устали терпеть, и враг у ворот не дремлет. Раньше мы говорили, что у Украины два врага: внешний в лице Кремля и внутренний в лице коррупции. Это на самом деле было так. Но чем дольше мы буксуем против коррупции, эти два врага объединяются в одно целое. На самом-то деле, для многих наших чиновников постсоветский совковый мир Путина гораздо близок, чем Запад и Европа. На Западе нет таких особняков. На Западе никто не бегает с чемоданами кэша украденного. То словят одного в Праге, сейчас наших чиновников, то другого там, в Вене, то третьего в Швейцарии дело возбудят. Иначе они не могут. Где для таких людей идеальный мир? Здесь через границу, буквально, за 200 километров. Там все это можно. Поэтому это все сращивается. Чем дальше мы будем буксовать с коррупцией, тем дальше мы будем от нашего цивилизационного выбора. Поэтому это правительство, вывод, нужно менять. И кому нужно их менять? Нам с вами. Никто за нас наше дело не сделает. Надо действовать. Я не считаю, что Украине нужен новый Майдан. Я считаю, что два Майдана сделали хотя бы одно большое дело. Все прекрасно понимают силу народа. Они рассчитывают на безразличие, пассивность и даже цинизм нашего народа. Но наш народ не циничен. Наш народ никогда не был пассивным, потому что трудолюбивый, талантливый народ не может быть пассивным. И наш народ никогда не был под кого-то. Наш народ — это народ воли. Украинцы — это народ свободы. И они
освободились несколько раз, и они освободятся и от этих людей, которые так рассчитывают на нас, что мы их оставим в покое. За то, чтобы поменять правила игры, не оставив полностью поменять избирательную систему, чтобы олигархи и коррупционеры опять не купили себе места через теперешнюю избирательную систему. Освободить бизнес полностью от административного тиска, это возможно, и это мы обязательно сделаем. Мы соберем подпись за то, что налоги должны быть ниже, и мы должны собирать больше, и у нас должно быть больше возможностей, чтобы строить дороги, школы, больницы. Мы соберем подпись за то, что не оставить никаких дырок для возможности коррупции. И вот когда мы соберем эти подписи, это будет очень быстро, я вас уверяю. Мы придем и скажем им, мы не хотим ничего плохого. Вот народ вынес вам вердикт. Принимайте решение и дайте возможность новому поколению, новой крови, новой волне, новым порядочным людям заменить тех, которые отирают свои штаны и превратили Украину в самую бедную страну в Европе. Я это говорю, потому что я сам, правда, ничего не хочу, но все мы хотим одного, чтобы Украина стала лучше, Украина освободилась от этого ярма. Постсоветского вот такого совка, такой людей, которые просто не любят эту страну и которые не верят в фундаментальное будущее этой потрясающей нашей страны. Мы пришли, и время уходить, время все менять, время идти вперед. У нас очень много коррупционной силы. Делают все, чтобы мы остались и вернулись назад на орбиту Кремля. Там, где нет прозрачности, ни справедливости. Там, где простой гражданин никем не является, вообще никем, он мусор, никто. Где сильные крадут и наказания несут слабые. Если мы не сможем очистить Украину от коррупции, то коррупционная путинская совковая модель обязательно обратно проглотит Украину. Мы никогда себе этого не простим. И судя по тому, как ведет так называемую борьбу против коррупции теперешнее правительство, теперешний прокурор, теперешние высокопосадовцы, многие теперешние в Раде, в целом вся украинская власть, то совершенно очевидно, что эти темные силы одерживают победу. Поэтому совершенно очевидно всем нам, начиная от президента и заканчивая каждым нашим гражданином, принять радикальные решения сейчас, потому что завтра и послезавтра это будет поздно для всех, и для президента, и для всех нас. Мы должны принимать решения незамедленно, мы должны принимать эти решения в интересах народа, а не каких-нибудь групп олигархических и специальных интересов. Надо действовать. Время не терпит. Надо брать ответственность и идти на решающие шаги. Надо очистить страну, и мы с вами обязательно в Украине наведем порядок. И у нас будет порядок. Наша новая политика, наше новое волеизъявление, наша новая воля в первую очередь принесет Украине настоящую свободу и настоящий порядок. Порядок для каждого украинца, порядок для наших детей, порядок, который превратит Украину в самую привлекательную, самую интересную, самую быстро развивающую страну и Европы, и мира. Я в этом совершенно уверен. Слава Украине! Спасибо большое! Ну что ж, друзья, вот такая яркая речь Михаила Саакашвили. Как я уже сказал в начале нашего блога, то, что здесь Михаил Саакашвили не только обозначает проблемы, но и призывает людей непосредственно действовать, да, то есть давить на власть для того, чтобы было смещено нынешнее правительство, и, соответственно, в новом правительстве оказались люди, у которых есть воля бороться с коррупцией и схемами. К сожалению, мы понимаем, что сам Михаил Саакашвили в одиночку сделать этого не может, да, хотя человек этот очень темпераментный, человек очень яркий, амбициозный, но, знаете, известная пословица «один в поле не воин», вот в данном случае она срабатывает на 100%. Саакашвили нужна не просто команда, а Саакашвили нужна огромная армия сторонников, которые смогут продвигать его идеи, популяризировать эти идеи в массах и, что называется, предлагать людям альтернативную модель управления страной. Это очень важно, да, потому что если один Михаил Саакашвили будет постоянно говорить и бороться в одиночку, то, к сожалению, мы понимаем, что ничего осуществить не получится.
Сам Михаил Саакашвили, надо сказать, является человеком боевым, да, очень волевым, и он готов идти до конца. Да? Но при этом мы должны понимать, что даже борьба такая, знаете, отчаянная, даже борьба абсолютно честная, за абсолютно понятные чистые идеалы, даже она требует пиара. Да? Пиар, мы привыкли так воспринимать это с негативом, это слово, но на самом деле ничего негативного нету. Да? Пиар – это распространение своей идеологии, да? Распространение своей точки зрения. Есть другой, например, черный пиар, это да, это когда ты пытаешься там облить грязью там оппонента, делаешь это с применением каких-то технологий, обмана, лжи и так далее. Да? То есть мы сейчас говорим не о черном пиаре, мы сейчас говорим о пиаре, да? Просто о, так сказать, распространении своего мнения, и чтобы люди поняли, о чем ты говоришь, чтобы люди воспринимали твою информацию и вообще были в курсе того, что существует политик с альтернативной точкой зрения, да, потому что, так сказать, если аудитория у таких политиков очень маленькая, то, в принципе, у них нет шансов пробиться на какие-то высокие должности, избраться куда-то, потому что, люди просто не знают об их идеологии, да, то есть она не популяризируется среди них. Поэтому еще раз скажу, очень важно, чтобы люди слушали, слышали, распространяли мнение Михаила Саакашвили для того, чтобы Саакашвили мог набирать электоральную популярность, да, потому что без электоральной популярности, к сожалению, пробиться в высокие кабинеты Михаилу Саакашвили не удастся. Да, мы уже видим, что Зеленский всячески противится назначению Михаила Саакашвили на должность премьер-министра. А это означает, что Саакашвили нужно добиваться досрочных выборов и уже своей отдельной партией идти на эти выборы и побеждать. И только так он сможет получить должность премьер-министра. Вот, это, соответственно, то, что касается Михаила Саакашвили, друзья. Хотел я обсудить и несколько новостей, происходящих за рубежом. Конечно, так сказать, назначение, точнее не назначение, а инаугурация Джо Байдена, которая в конце концов произошла, которая, так сказать, символизировала приход новой администрации, да, и, в общем-то, ситуация в Америке будет сейчас постепенно меняться в пользу более либерального курса. Я думаю, что противостояние США-Россия будет усиливаться, потому что администрация Байдена в целом настроена более критично к Путину, чем администрация Трампа. Хотя, надо сказать, и Трамп в плане защиты экономических интересов США, он шел достаточно далеко, да, посмотрите политику Трампа по отношению к Северному потоку-2, она точно не удовлетворяла кремлевским интересам, но Трампу было плевать, если это удовлетворяло американским экономическим интересам, то он на это шел, вне зависимости от того, мешало это Кремлю или не мешало, то есть это был такой представитель партии экономического патриотизма, да, если можно так сказать. Вот. Да, сейчас уход Трампа и приход Байдена, он будет символизировать, скажем так, переход к более такому либеральному курсу, там, защиты каких-то общих ценностей и так далее, и так далее. Я думаю, что возвращение Навального в Россию в этой связи это не случайно, то есть Навальный, видимо, получил от новой американской администрации заверение, что его будут защищать, причем защищать очень серьезно, и уже в Европейском Союзе будут обсуждать вопрос о полной отмене Северного потока-2, если Навального не выпустят из тюрьмы там или СИЗО, пока сидит, да, в общем, если его не освободят, вот, то есть Навальный уже становится такой, знаете, становится таким серьезным рычагом давления на Кремль,
Вот, и понятно, что новая администрация Байдена в связке с Евросоюзом, она будет увеличивать давление на Кремль, да, потому что, ну, грубо говоря, если Трампу плевать было на Навального, Трамп, как я уже сказал, был защитник именно экономических интересов США. Если вот где-то нужно было отстаивать экономические интересы, тогда он шел на пролом там и плевать было на Кремль и так далее. Но вот если говорить о каких-то таких гуманитарных ценностях и так далее, да, там защита прав человека, ну, Трампу это было глубоко, так сказать, параллельно все это, да, поэтому он, в общем-то, и особо не обращал внимания на ситуацию с Навальным. Вот, сейчас при Байдене ситуация меняется, демократы всегда в первую очередь обращают внимание как раз-таки на права человека, плюрализм, так сказать, многопартийность, свободу слова там и так далее, да, то есть, ну, это их фишка, да, то есть они продвигают именно эти ценности. Вот, поэтому, в принципе, я думаю, что во всяком случае на уровне риторики точно будет напряжение между США и Россией сейчас увеличиваться. Вот, по поводу дел, вот тут, к сожалению, надо сказать, что демократы не всегда поспевали в делах за своей риторикой, да, вспомните, например, политику Обамы в 2014, да, конечно, на словах они очень много рассказывали о преступном режиме в Кремле, там, о незаконной аннексии и так далее, а на деле они ничего не сделали. Стояли и просто смотрели, как Кремль захватывает часть украинской территории. В этом плане, конечно, мы должны понимать, что, к сожалению, у демократов не всегда хватает решимости, не всегда хватает воли осуществлять то, о чем они говорят. То есть, ну, грубо говоря, зачастую болтают они больше, чем делают. Опять же, я не хочу там заранее как-то принижать администрацию Байдена, но в целом у демократов есть такое свойство, да, ввязаться в какое-то дело, а потом просто развернуться и уйти, бросив на произвол судьбы своих собственных сторонников, своих собственных единомышленников. Вот, к сожалению, вот эта особенность у демократов есть. Да? Ну, демократов, я имею в виду Демпартии США, глубинного государства, фонда Сороса, они сейчас находятся в целом в одной связке, хотя там я уже объяснял, что у фонда Сороса и у Демократической партии зачастую бывает, так сказать, различия во мнениях. Вот. Россия, в свою очередь, сейчас пытается распространить вот эту свою вакцину. Сегодня, если вы слышали, официально зарегистрировали ее в Венгрии, то есть первая страна Европейского Союза, которая официально зарегистрировала эту российскую вакцину, и сейчас начинается война вакцин. То есть каждая страна пытается продвинуть свою вакцину, чтобы все другие страны, которые не могут самостоятельно производить эти вакцины, чтобы они покупали именно у них, да. США продвигает свою, Россия свою, Китай свою, там, по-моему, Индия уже начала производить свою, там, и так далее, и так далее. То есть сейчас все страны, которые либо действительно произвели эффективную вакцину, либо заявляют о том, что они произвели эффективную вакцину. У меня есть большие подозрения, что Россия и Китай скорее заявляют о том, что вакцина эффективная. Вот. Ну, конечно, другие страны, США, Германия, там, я думаю, что там более-менее эффективная вакцина, хотя тоже не нужно исходить из того, что это какое-то волшебное зелье, которое сразу всем поможет. То есть понятно, что таких долгосрочных испытаний не сделано, насколько я понимаю, ни у одной из этих вакцин. Хотя понятно, что американская и немецкая просто из-за того, что уровень медицины в этих странах выше, она явно эффективнее. Вот. И сейчас мы вступаем вот в эту эру борьбы стран-производителей вакцин. Они пытаются принизить чужую вакцину и возвеличить свою вакцину, и, соответственно, втюхать свой товар третьим странам. Вот, и поэтому это создает такое, знаете, дополнительное поле борьбы, да, где, соответственно, вот крупные страны будут сталкиваться друг с другом, и возможно, что это перерастет в такую настоящую холодную войну. Вот, и возможно, что даже в каких-то моментах холодная война будет переходить в фазу горячей войны, да.
Во всяком случае, я считаю, что сейчас Демпартия и администрация Байдена, они начнут более жестко давить Кремль через Навального. Вот, вы уже видели, наверное, расследование Навального, касающееся персонально Путина, о его дворце в Краснодарском крае, там какой-то курортный городок, там он на берегу Черного моря отстроил себе огромный дворец, и, в общем-то, это уже означает, что Навальному дали зеленый свет на атаку лично Путина. Потому что, если помните, раньше, до своего отравления, там он выпускал «Он вам не Димон», там про какого-то главу российских железных дорог, про российского генерального прокурора, короче, про кого угодно, но только не про Путина. Вот сейчас, видимо, западные лидеры настаивают, чтобы Навальный атаковал лично Путина. Вот. И в этом плане, конечно, Кремлю сейчас придется непросто, да, потому что, еще раз скажу, что если при Трампе ему было по большому счету наплевать на вот эти свободы, там, на вот эти показатели там, демократии, свободы слова, отношения к оппозиции и так далее, то вот демократическая партия, она сейчас будет вот по этим направлениям кусать Кремль. Насколько эффективно это получится, пока непонятно, потому что, если честно, я вот отслеживаю политику, значит, западных стран по отношению к России. Знаете, в свое время Кучма написал очень интересную книгу «Украина не Россия». Но вот, как мне кажется, для нынешних вот этих западных политтехнологов полезно было бы написать книгу «Россия не Украина». Да? Вот очень полезно было бы написать, потому что вот я смотрю, они пытаются действовать в России примерно так же, как они действуют в Украине, в Грузии, в Молдове, в странах Балтии, там, но Россия не Украина, Россия не Грузия, Россия не Молдова и даже Россия не Беларусь. Не Беларусь, потому что мы увидели, как в Беларуси люди могут выходить, реагировать на действия власти там, и так далее, и так далее. Да? Вот в России совсем другое общество, оно постимперское, оно не воспринимает себя как осколок империи, который оторвался от тоталитарного режима и идет в сторону Европы. Нет, они не воспринимают себя так. Они воспринимают себя как как метрополия, которая потеряла осколки своей империи. Да? То есть они ностальгируют по этой империи. Они рады тому, что империя распалась, и теперь они могут идти в цивилизованный мир. Да? То есть это совсем другой подход. Тот подход, который у западных стран действует в Украине, в Грузии, в Молдове, он не может действовать в России. Не может. Понимаете? И несмотря на то, что в западных различных научных институтов и мозговых танков есть очень много специалистов по России, по Советскому Союзу и так далее, но, как мне кажется, они не понимают реалий современной России. Да? Вот. Ну, например, вот такая открытая поддержка Навального, там, когда Евросоюз говорит, что вот, если вы там Навального не выпустите, мы там закроем Северный поток-2, они думают, что это Навальному поможет. Но на самом деле в российском обществе это так, значит, Навальный шпион. Так воспринимают, понимаете, это постимперское общество. Они не воспринимают, если там выходит представитель посольства США или представитель Евросоюза или в Брюсселе, в Еврокомиссии что-то заявляют там в защиту какого-то российского политика, они не считают это положительным, они наоборот считают, так это значит агент. Это агент Запада, который хочет разрушить Россию. Понимаете? Вот так это воспринимается в постимперском обществе. Вот. И, к сожалению, вот еще раз скажу, я вижу, что западные политтехнологи просто не понимают современных российских реалий, что после вот этой пропагандистской работы Соловьева, Киселева там и так далее, что в России появилось вот это постимперское общество, которое мыслит совсем по-другому. Да? Еще раз скажу, Россия не Украина, Россия не Грузия, Россия не Молдова. Вот мне кажется, что на Западе этого до конца не понимают.
Вот. Ну, в любом случае, будем ситуацию отслеживать, друзья. Как вы знаете, Навальный сейчас на 23 января призвал людей выходить на улицы. Это важная дата, это очень важная дата. По тому, сколько людей выйдут на улицы, мы будем примерно понимать, есть ли у Навального потенциал, так сказать, для дальнейшей деятельности. Вот. И дальше уже будем, так сказать, понимать, каким образом Навальный сможет оказывать сопротивление Кремлю. Что ж, друзья, всю эту ситуацию мы будем отслеживать, а на этом разрешите откланяться. С вами был, как всегда, блогер Дансер. Всем спасибо за внимание, всего доброго, до свидания.